И всем привет, с вами Федор 7. И сегодня мы с своим напарником Ваней приехали опять в это место. И опять призраков искать. Ну, мы здесь для лагеря развели костер маленький. Маленький костер развели, короче, мы. Ну и вот. А это чтобы потушить, да? Да. Прикольно, да, вообще? Греться против комаров. Вообще очень нормально. Чтобы греться, чтобы комаров. Давай я поснимаю. Поснимай костер, реально. Сейчас пошли мы искать призраков. Пошли. В прошлый раз здесь были крики и плач детей, да? И какие-то смехи были. Пошли дальше. Не смотри, я его подвинул, все, пошли. Сейчас мы хотим... Что мы хотим? Найти призраков. Слышишь крики какие-то? Ты знаешь, что это такое? Не знаешь, да, ничего, что такое? Ну, я тоже ничего не знаю, но... Стоит подкинуть маленько дров, видишь, да, костер? Стоит откинуть маленько, да? А, не помню, такая неудобная. Смотрите, какой красивый костер у нас. Можно греть, сейчас поставлю, давай поставим, чтобы видно было. Прикольно, да? Она уже нагрелась. Она горячая уже. Костра. И, короче, еще нас надо подкидывать, думаю. Маленький полетим и пойдем. Мы хотим все снимать? Ну, типа, если что-то будет, мы будем все равно записывать, да? Что-то кидываем еще. Все, подкинули. Офигительно, да, вообще? Очень близко к пути, да, еще? Слышишь крики, да? Много криков, да? 3 крика было. Маленько костер, рабочий что будет. Костер горит пока вообще, да? Она не пойдет на какие призраки даже пройти, да? То есть отпугивает, да, костер, знаешь, вообще огонь боится всем. Много животных боятся огня, да? Я понял теперь. Прикольно, да, вообще костерик? Очень. Это такая нам услуга, чтобы никто... Все, чтобы нам никто не прошло, да, никакие... Кого? Кто спалился? Спалился? Ой, блин, камера горячая.
Вот так вот снимать. Что там было? Да, выключилась камера. Да, правильно. Вон заново, да? Смотри, внизу вон горит. Внизу, смотри, вон. Я вижу я. Офигенненький, да, костер? Уже 5 минут снимаю костер тут. Офигенно. Пошли, пошли поищем кого-нибудь. Ну пока что ничего не должно заходить, не подходить, да, к нам не должно. Слышишь плач детский? Сильно? Близко где-то. Это нормально такой, да. Боюсь, чел. Напарники, боюсь. А ну пошли вон отсюда! Бараны тупые. Бараны? Вон опять костерик наш горит. Пока буду греться у него. Ну да. Пока будем у костра греться, да? Охуительно. Что, горячий? Камера теплая, да? Угли. Не горячий там. Вообще офигительно, да? Видите, что мне звонят? Иду пока разведку. Что не говорит? Пойду пока на разведку, да. Друг звонит. Ага, друг звонит. Че, друг звонил? Друг? Твоя мама звонила, да? Я не слышала костер. Ну, ютубер детский. Дети, блин, не работает, не работает, детская работа костер. Нет, Для нас нет, небольшой, да? небольшие. Небольшое значение, да. Пусть будет такая. Пусть такая будет, да. Большое пламя, да, очень. Очень большой костер. Слышишь крики? Слышишь смех еще, да, такой? Смех. Смех, слушай. Смех какого-то человека. Я вообще не знаю, что это за смех. Да. Чего? Пока что здесь никого нет. Но смех, все равно смех. Ладно, это вот не складно, да? Аномалия. Комаров, да? Призрак, да, будет? Хорошо, посмотрим. Крики слышно. Слышишь крики, да? И смехи, да? А смех слышишь, да? Смех слышно. Ну, там близко, я давно говорю, они метров 20-30 от нас. Это 50 должны быть, от картошки.
Нет, ладно, нужно тут нет, мы точно делаем. Ну, оружие там костер, да? Ну, это надо костер. Треба будет быстро. Полежка пусть горит. Слышишь, Швеки? Наверное, зря подкинули, да? Это? Фу, воняет. Да, где-то фасал не ел. Давай все, ничего не выкидывай, не убирай. Можешь убрать ее? Да не надо. Чего, не надо, пожалуйста. Дай мне ее. Не надо, да не надо. Да не буду, я не буду делать, блин. Ладно. Все. Больше ничего. Больше ничего, да. Теорик, да такой? Все, давай. Заканчиваем, короче, больше не можем. Слышишь еще крики, да? Все, заканчиваем, короче. Мы сейчас сделаем. Это ладно. Давай, скоренько у костра сидеть. Давай, все, давай. Выключаем, пока.